Ну а по-моему, чего-то ходил. По отношению... Разрешение дает диспетчер на включение блока 7. Нурбанская система разрешает включение блок 9 7. Все, хорошо, синхронизируемся, включаемся тогда. Блок 9 сети, 13.36. Сегодня был включен блок номер 9 Кураховской ТЭС из реконструкции в сеть. Значит, на блоке были выполнены ряд работ, которые включали в себя значит, замену полностью турбины на новую, это производство турбоатом, модернизация котла, модернизация генератора, замена трансформатора, системы возбуждения генераторного выключателя. Все это было смонтировано за меньше чем год. Был полностью заменен электрофильтр, на котором выбросы уменьшены в 40 раз и достигают меньше 50 мг. В целом в системе Украины реконструировано за последние 7-8 лет 21 блок. Из них 17 компаний компании «Дитек». То есть 4 блока только были реконструированы на центр энергии на «Донбасс Энерго» за тот же самый период. Компания вложила в реконструкции порядка 1 миллиард 200 миллионов долларов за этот период только в реконструкции. Помимо того, что эти блоки не вышли из системы, система, напомню, сегодня 86 блоков вообще тепловых в системе, мы сохранили 17 блоков, продлили срок жизни на 15-20 лет, снизили расход топлива, снизили экологические выбросы и, как правило, мы приращивали мощность при перемаркировке блока после реконструкции. То есть суммарно мы добавили около 380 мегаватт мощности.